Друзья, если бы российские военные были на Донбассе, они бы уже дошли до Киева. Такие самоуверенные реплики неоднократно бросали как кремлевские журналисты, так и политики. Но могут ли действительно российские военные... Я попрошу студию гостя наших коллег проводить, которые так вот, такие самоуверенные реплики неоднократно бросали как кремлевские журналисты, так и политики. Но могут ли действительно российские военные вместе с террористами справиться с украинской армией? Ответить на этот вопрос нам поможет наш гость, полковник запаса, начальник аэромобильных войск Украины, Иван, Иван Николаевич, доброе утро. Спасибо, доброе что утро. нашли доброе время прийти к нам в гости. Скажите, вот, ну если с места в карьер, численность вооруженных сил России больше 1 миллиона человек. А сколько, условно говоря, Кремль мог бы бросить на? На Донбасс без а, такой фундаментального ослабления безопасности Российской Федерации? Ну, без фундаментального ослабления этого сделать нельзя, поэтому бросают только то, что могут. И прежде всего бросают наемные части, то есть э, сформированные за счет резервистов и добровольцев, которые желают принять участие в, в войне в Украине. Поэтому, безусловно, сейчас сегодня, которые имеются в прессе и другие должностные лица, как НАТО, так и Украины и других стран, говорят, что порядка 10 тысяч военных наемников и военнослужащих из Российской Федерации находятся на территории Украины. Это, это по всей видимости, правда. Вот поэтому если взять 10 тысяч и миллион, то это соотношение можно посчитать. Да, да вот, это Это да. первое, второе. Цифры, но то, надо дать, дать, дать должность, что они закорнили на границе сосредоточили порядка 50 тысяч 60 тысяч войск. Это Ростовская область, значит, и Курская и так далее, напротив нашей границы. Это уже регулярные войска, чисто Российской Федерации. И 50 тысяч тоже можно посчитать в отношении миллиона этих численности. Да, если а я хочу вам сказать, что то Нельзя 65%. считать миллионы человек, миллионную армию. Армию и сказать, что тамильная армия может ввести наступление на Украину. Это невозможно, потому что армия она очень много ступенчато много значит, э, разнонаправленная. Поэтому ввиду, вести войну могут только сухопутные войска mm -hmm. в граничном контингенте, почему в граничном надо прикрывать другие территории государства, быть готовности к защите их. И военно-воздушные силы. Морской флот у нас тоже можно, конечно, применять. Российской Федерации, но ну, мы знаем его состав в Крыму. К этим, и так далее. Да, вот надо добавить еще цифру, что говорят еще в Крыму около 50 тысяч. Группировка есть. В целом, что противопо противопоставляет украинская армия? Какая численность украинских войск в том регионе? Ну, на данный вопрос надо задавать прежде всего начальнику генерального штаба, главнокомандующему Вооруженных сил Украины, либо президенту нашему верховному угу. главнокомандующему. Угу. Это первое, второе. я думаю, что они тоже на этот вопрос точно не ответят. Или, по крайней мере, от него уклонятся, потому что данный вопрос. Вот уже если вопросом будем, будем говорить так тактической тайной, ну, то есть той тайны, которую необходимо сохранять, потому что тайна тактическая это самая опасная, которая если ее разглашать, то можно привести к нехорошим последствиям. Но оперативного уровня тайна, стратегической тайны в этом вопросе нет, поэтому. Примерно из тех их высказаний, которые они провели, можно сделать следующие выводы, что если мобилизация касается порядка 104 тысяч человек, вот мобилизуется в три этапа в этом году, то мы значит, обновим вооруженные силы на 100 тысяч. Учитывая, что наша численность вооруженных сил была на моменты 1 января 2014 года порядка 140 тысяч, можно сказать, что мы получим еще порядка э, дополнительно где-то прибавок, где-то 1050 людей, и то около 200 тысяч мы выйдем в этом году на численность только армии. Хотя, законом Украины принято в этом году 140 тысяч вооруженных сил Украины. Из этих 140 тысяч мы можем тоже посчитать примитивно в этом плане, что основной ударный компонент сухопутные войска, самый слабый компоненты военно-морские силы, их практически у нас нет, там несколько uh -huh. 1000 человек и десяток кораблей. Вот. А что касается военно-воздушных сил, значит, они у нас, к сожалению, активное участие не принимают в военных действиях. Вот. А там тоже небольшая численность, порядка 20 20.000, 20, 25, может 30, я так бы. Понавона, можна ось у мене є запитання. От російські журналісти і політики, вони постійно кажуть про те, що так, якби б ми хотіли, давно вже до Києва дійшли і таке інше. Це взагалі можливо чи це просто така пропаганда явно? В даному випадку можна сказати наступне, що Если бы они хотели, они бы дошли. То есть, это если бы государство поставило цель и объявило войну России, то есть Украине или полномасштабными вооруженными силами перешло наступление, могли бы они не закрыть Киев? Я думаю, что могли бы. Так. Вот, но теперь вопрос, а могут ли они себе это позволить? Это вопрос серьезный. Вот, и все его уже обсуждали не раз в течение этого года войны, которая у нас идет. То все приходят к выводу, что они себе позволить это не могут. В противном случае это было бы легко сделать и по большому счету нести потери от Крыма и Донецка. Это такие же потери, как от захвата Украины, по большому счету. Почему? Потому что наши союзники, если их можно так называть, или люди, или страны, которые нас поддерживают в войне против Российской Федерации, они ведут достаточно такую сдержанную и толерантную позицию в отношении Российской Федерации и ее агрессии против Украины. Поэтому говорить о том, что они это могут сделать, по всей видимости, нельзя. Не могут вооруженные силы и военно-политические круги России сделать то, что вы сказали, дойти до Киева. Значит, это хотя провоцировать просто не могут. И, и группировка войск, которая создана сегодня у нас в Донецке и в Крыму, она в общем то впечатляет по всем масштабам, и нужно ей отдать должное. Я хочу вам сказать ряд нескольких таких принципиальных положений, которые в ходе для воюющей страны и военно-политического руководства, они обязательны. Первое – это никогда не говорить неправду. Это очень страшно во время войны говорить неправду, то есть или преувеличивать э, э, силы и средства противника, либо их преуменьшать. Ага. Это первое, второе. На войне мы должны помнить, побеждает лучшая организация. И тот, кто этого не понимает, управляя войной, тот э, значит, обречен на поражение. Что значит лучшая организация? Это лучшая организация и организация государства ведения войны, и политическая организация э, военно-политических вопросов вокруг государства, и организация армии, и организация ведения войны военных действий в зоне э, военных действий, вот в зоне АТО, так и называемой. Поэтому лучшей организацией победит тот, у кого будет лучшая организация. На сегодняшний день можно говорить, что, что перемирие, которое мы имеем, используется активно боевиками. Мы ведем там довольно активную разведку, там много наших людей, которые нам помогают, и имеем достаточно неплохую информацию о том, что там собирается. По последним сообщениям, буквально вчерашним, из зоны АТО, в зоне АТО сосредоточено порядка 700 танков, жертвами противника. Значит, тысяч, более тысячи бронемашин БТР, БМП значит, более 600 орудий наземной артиллерии, ствольные орудия, 380 реактивных установок, И месте, порядка, 110, порядка, 110, порядка 110 комплексов. Украина может защититься вот от того воинского контингента, который накоплен значит, России на Донбассе? Если по тем данным, которые мы имеем возможность получить из наших средств массовой информации и так далее, другим источникам, то у нас в вооруженных силах имеется две танковых бригады. Что такое две танковых бригады? Это товарищи в лучшем случае полнокровные бригады 200 танков всего лишь. Вот. Но у нас имеется танки в механизированных бригадах, там по два батальона, где по два, Это где значит, по одному. Нет. Это значит о том, что у наших, наши силы в лучшем случае сегодня вырвались силами значит, террористов в зоне Донбасса. Это случилось то, о чем мы, военные эксперты предупреждали в конце лета, когда пересекали танковые колонны Российской Федерации в Украину и осенью, всю осень предупреждали, товарищи, идет наращивание боевой группировки на Донбассе, это целью, которая ставится выровнять потенциал нашей армии с армией сформированной Российской Федерацией на Донбассе. И этот потенциал примерно достигает одинаковых в, в сухопутном компоненте. Доступает сегодняшним нашим подсчетам, уже вышел на уровень, а по некоторым вопросам и преобладает. Почему? Потому что Россия имеет большой запас этой техники. Если я вам скажу, что мы закончили холодную войну, начали отводить танки из всех стран Варшавского договора, то на территории Советского Союза собралось около 70 тысяч танков. Где эти танки? Они все в основном в России. Я, к сожалению, подсказывает, что время истекло. Иван Николаевич Якубец, экс-начальник аэромобильных войск Украины, рассказывал нам о реальном соотношении силы и средств в зоне АТО. И я вот не могу не согласиться с гостем, когда он говорит, что современную войну выигрывают и оружием, но в первую очередь организацией. Организации. Поэтому э, возможно, что э, тягаться напрямую украинскому Давиду с российским Голиафом было бы сложно, но вопрос именно в том, как она, Украина, будет организовать свои собственные э, ресурсы.